Отечественной войны на фронте и в тылу был подвигом, проявлением беспредельного мужества, стойкости людей и верности Родине. Страшное слово «война». Сколько жизней ты унесла, сколько судеб разбила ты и разрушила все мечты. Страшное слово «война». Как же долго ты длиться могла? Ты мучила жен, матерей, не дождавшихся с фронта детей. Жить устала страна, каждый жизни своей не жалел. Миг победы приблизить хотел. Это страшное слово «война». Не забудем тех лет никогда. Будем чтить победивших тебя. Мир крепить на планете Земля. Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым. Поклонимся и мертвым, и живым. Всем тем, которых забывать нельзя, поклонимся, поклонимся, друзья. Всем миром, всем народам, всей землей поклонимся за тот великий бой. Зажжем же свечи за победу. Защищая независимость нашей Родины. Низкий поклон вам, дорогие ветераны, за то, что в годы суровых испытаний вы не щадили себя во имя высокой цели. Мы, живущие сегодня, помним и скорбим о погибших войнах. Мы против войны, против кровопролития. Пусть никогда не повторится война, и будет мир на земле. Миллионы жертв заслуживают большую память, чем просто мемориалы. Возлагается гирлянда к подножью памятника воину-освободителю.